Поляница. Скажи поляница. Поляница. Угу. Так, матом. Ну хорошо, теперь я спрашиваю. Кость, скажи поляница. Поляница. Ну выключи пока. А ну смотри сюда. Скажи поляница. Поляница. Так, Максим, скажи поляница. Поляница. Сюда повернись. Максим, поверни сюда. Сейчас у меня. Ладно. Тем временем, Лизочка, ну как? Сейчас. Скажи поляница. А ну, Лизочка, ты скажи поляница. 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 Так, Сэм, еще раз. Поляница. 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 По. По. Ля. Ля. Ница. Ница. Няти. Ница. Поляница. Поляница. Костя, еще раз скажи поляница. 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 Я учу детей, как правильно говорить поляница. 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 Тихо, тихо. Кость, скажи поляница. Поляница. О, уже лучше. Максим, поляница. Скажи поляница. Поляница. Что? Поляница. Нет, ты притворяешься? Я пытаюсь правильно сказать, я не знаю. Скажи поляница. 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 Ладно, не буду издеваться над детьми. Мама, они вот и еще? Выросли здесь. И еще? Ну, вставьте пока туда. Ну, твои зубы. Получается, я только могу произнести поляница, правильно? Поляница. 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 А папа может? Папа тоже, наверное, может. Вот, что такое поляница, вы знаете? Нет. Это хлеб. Это хлеб, правильно. Какой хлеб? Лепёшка. Ну, такая, типа, лепёшка. Я думаю, это поляна. На, мам, держи. Ладно. Вот так мы поляныцы. А мне можно поляницу?